Добрый день всем из Одессы, добрый день всем из Аркадии. Сегодня 5 июля 2024 год. Так, что у нас по обстановке? Да все, в принципе, спокойно. Ночь была сплошная воздушная тревога. Одна за другой летали шахеды. Взрывы звучали достаточно сильно, хотя именно непосредственно до города вроде бы как шахеды не долетали. Их сбивали где-то на подлете. Но взрывы слышно было. И достаточно не слабые. Так, ну а люди все бегут на море. Что я вам скажу? Жара у нас стоит аномальная. На следующую неделю вообще передают 40 градусов в тени. Причем на югах будет самое жарче. Если там западная Украина, Киев, там будет порядком 30 градусов, 30-32. У нас 40. Вот. Но у нас есть море. А это хорошо. Да, ну в принципе для юга 40 это нормально. Терпимо, скажем так. Жарко, конечно, что света нет у нас, кстати говоря. Слышите, эти кондиционеры, генераторы работают. Света нету, сидим без света. А нету света, нету кондиционера. Вот. Короче, весело. Лично по моим ощущениям, лучше без света сидеть зимой, чем летом. Потому что летом света нужно больше. И холодильники, и кондиционеры, все эти вещи должны работать, а ничего не работает. Ладно, всем хорошего дня, хорошего настроения. Подписывайтесь на канал, пишите комментарии, ставьте лайки. До встречи, пока.